Всех приветствую на своем канале, добро пожаловать! Сейчас я расфасовываю продукты, так как закупились мы продуктами. Холодильник я уже весь протерла, поэтому только расставляю продукты в холодильник. И также с овощами разбираюсь, что-то буду мыть, что-то буду в вазочку укладывать, что-то буду убирать также в холодильник. Теперь хочу я помыть свою корзину для белья. Там очень много грязи собирается, хоть каждую неделю мой, потому что на улице мы гуляем, приходим с улицы, и ноги в песке, то есть носочки, вещи все в грязи, в песке. Хоть мы это все скидываем, я потом стираю, но корзина все равно грязная. Мыть я буду мистером Мускулом, просто обрызгиваю, щеточкой все чищу и споласкиваю корзину. Также крышку мою. Так, ну все, я почистила, все, она теперь чистенькая, хорошая. Вот, можно увидеть, что грязи нету. Все.
Мои дорогие, у меня прям радость такая. Я как-то в видео говорила, что у нас нету табуреток, то есть как две табуретки у нас железные были, но они были бабушкины моей. Но так как у нее там табуретки дома сломались, мы ей отдали. И почти полмесяца мы кушали, вот сейчас покажу. Так, не обращайте внимания, у меня на диване просто вещи все сложены. Сейчас дочка спит, как проснется, я их все раскидаю. Видно, получается, пуфик, который коричневый. Кто-то из нас, либо я, либо муж на нем сидели, кушали. Второй маленький деревянный у нас стоял за дочкиным столиком. Столик мы носили, когда дочка кушала тоже. А кто-то из нас стоял, в общем, в таких условиях, но выхода не было. Мы искали табуретки, чтобы нам они понравились, чтобы они нам подходили. Мы найти не могли такие табуретки. Мы смотрели через интернет-магазин, мы ничего не могли подходящего найти. И у нас по магазинам ездили. Но сделано очень некачественно, и тратить деньги на некачественную мебель как бы не хотелось бы, потому что хочется взять и им пользоваться, а не просто деньги на ветер выкинуть. Тут недавно я в одном магазине увидела вот такие табуретки. И табурет, как он правильно называется, это икеевская. Мы долго размышляли с мужем, думали, и потом я знаю, что многие, кого я смотрю из блогеров, у них есть такая мебель, но именно в тот момент, когда мне нужны были отзывы на эту мебель, естественно, я не помню, у кого такая мебель была, у кого я видео видела такую мебель, да, и случайно в ТикТоке я наткнулась на одну девушку. Она там тоже уборку показывает в ТикТоке, и у нее есть на Ютубе канал, получается. И я у нее увидела случайно видео, увидела на ТикТоке, заметьте, ТикТоке там время вообще маленькое для съемок видео. И я заметила у нее вот такой табурет, в комментарии просто поинтересовалась, спросила, как ей такой табурет. Ну, табуретка, да, как правильно, не знаю, как правильно сказать. Если табурет, либо табуретка, как правильно, напишите в комментариях, может быть, я ошиблась, неправильно произнесла. И получается, она очень их похвалила, говорит, у нас они давно, нам нравится вообще киевская мебель. Сколько я читала отзывов, и кухни, и гарнитуры, чего только не читала, очень хорошего качества, очень хорошие. Поэтому я, положившись на тот отзыв девушки, я решила взять. Мы заказали в нашем магазине данные табуретки. Но было так интересно. Возле нашего дома есть такой магазин. Получается, недалеко, в соседнем микрорайоне. У них в наличии было 3, а в их же магазине, который находится в другом районе города, находится еще, получается, 4 штуки. И нам сегодня с утра их привезли в этот магазин, который находится в соседнем микрорайоне. Муж пошел и купил. Мы купили 6 штук. 2 табуретки я уже обработала, то есть протерла, убрала этикетки. Вот, смотрите. Вот этикетка, вот эту я сняла на 2 табуретках только, потому что мы с дочкой уже обедали. И я, естественно, 2 табуретки привела в нормальный вид, чтобы можно было сесть, так как дочка у меня где-то дома в трусиках ходит, где-то в платье. Ну, это ребенок, естественно, и хочется, чтобы ребенок сидел на чистом. Ну, точно так же мы, взрослые, согласитесь, дома ходим либо в шортах, сейчас жарко, либо в платьицах. Ну, короче, я протерла все, вытерла, а вот, получается, 4 штуки я еще не вытерла. Муж их собрал и вот так один на один поставил. Кстати, они все были в разобранном виде, только одна табуретка была в целом виде. Их инструкция, вообще все написано, комплектация вся есть, что нас порадовало. Не во всей мебели даже комплектация такая идет. Все показано, муж быстро собрал, буквально, наверное, за минут 10, может, где-то так. Ну, это с распаковкой, все вместе. Вот теперь надо их сейчас обработать. Ну, на этом все. Кому понравилось, пальчики вверх. Подписывайтесь. Всех целую. До новых встреч. Увидимся скоро.